Итак, вот он зачем. Заходит сюда. Матершинные слова. Кошмар какой, ай-яй-яй-яй. Это сложно вам описать. Но сразу же закончил камин. Не ходите в трусах. А то вдруг все узнают, что люди ходят в трусах по дому. Потому что у нас все просто. Мы как дома ходим, работаем, так вам и показываем. И зажгли камин. Саш растопил. Так, сейчас мы покажем. Вот Ян показывает трубу. И вот он наш камин. Шикарное стекло с двух сторон. Здесь у нас подразумевается диван стоять. И вот будет такой вид здесь дивана, зала. Какой камин в зале шикарный. Мы приступили к отделке камина. Весь низ мы тоже сделаем из блоков, форму низа всего, как бы так сказать, фундамента камина, основы. Как бы тут продолжим его, чтобы было поинтереснее, чем просто так. Тут такую форму гэшечки, тут сюда выйдем. Тут будет для дров полочки. Все это вам покажем в процессе работы. Извините за заспанный вид, просто я проснулась и не могла не выразить эмоции. У меня сбит не заспанный, так как я не спал. Ну, совсем не да. Я такая проснулась и офигела уже, как красиво стало, вообще по-другому. Какой у нас тут был такой закуточек, как-то вот этого пространства вообще было не видно. Да. А вот тут что, на стульчик у нас, стульчик стоял. То есть такое было маленькое пространство здесь, а оказывается его так много, оказывается, оно такое крутое здесь уже стало. То есть вот закроется вот эта труба коробом, будет вообще шикарно. Точил блоки. Ужас. Это все блокопилка. Знаете, что значит 11 лет жизни? Резко, блядь. Знаете, что значит 11 лет жизни? Это значит, что после 11 лет жизни и замечаний жены он уже сам пылесосит, после себя ничего не оставляет. Такой. Да нет, не замечание жены. Просто жена много делает, много работает, помогает, и я не вижу смысла ее перекладывать эту работу на нее просто. Потому что много делает. Жинка супер. Чтобы в будущем при отделке камина вы получали удовольствие, а не мучения, делайте сразу классно. Опа. Видишь? Качество. Угу. Хотя все блоки разные и так далее, все остальное. Теперь отсюда тоже можно показать. Видишь? Все четко. Не больше 2 миллиметров разница.
А вообще, Саш, технически имеет значение вот эти вот выступы или чисто визуально? Ну, конечно, тоже прикопайте, чтобы эти выступы были покрыты кафелем, не хочу. Ага. Откосы так называемые. Ну да, откосики Чтобы они такие. термогранитом были сделаны, чтобы копоть не попадало. Хотя у нас копоть тоже не подразумевается, но тем не менее, при открывании, при погружании дров, Ну да, все равно. чуть-чуть может попасть. Красота уже. Это огнестойкий, да, у тебя? Да, неупорный гипсокартон. Огнеупорный гипсокартон. Розовый. Я даже не знала, что такое бывает. Я знаю, что есть влагостойкий. Хитрая тут конструкция. целая конструкция, да, но она Вот тут крута. я вижу этот Супер профиль, крепко. Да, вот там и каркас камина сам, ну вот этот верхний уголок, его просверлили сверлом, Ого. везде Понятно. по кругу, прикрепили профиль, вон он, покажи профиль. Вон он. Что-то видно, да, вот он. Прикрепили там профиль по кругу, везде по кругу, вот он везде пошел. И теперь у нас капитальным делом круто прикреплен гипсокартон здесь жаростойкий, не просто там как-то он пристыкован. Ну Сейчас да, даже да. мысль просто как бы приставить тут на профилях. А нет, теперь к топке жестко привязан гипсокартон, именно к топке. То есть каркас жестко сделан, он привязывается к основе, и к стене. Ну и также топка жестко привязывается. It's a bad day, don't you worry. Ooh, we're having a good time, good time, good time. Делаем замеры. Вот у нас листы высотой 150 короткие. Вот мы поднимаемся внизу на 157. Ну, у нас все ровно, но тем не менее. Ай, вы заметили, как раз только ударилась. Главное, это порядок. Площадка должна быть. Опять делайте скриншоты. Площадка Именно должна вот такая должна быть площадка строительная. Если на площадке идеальный порядок, значит строители ни хрена не делают. Точно, только убираются. Да, понты колотят перед клиентом. Уборка. А когда люди заняты, постоянно занимаются творчеством. Некогда убираться. Ну, максимум, потрачат, некогда убираться. максимум можно жену запрячь. Ну, это когда жена не разбалованная. Она убирает, все делает. А когда разбалуешь жену, как в нашем случае, то вот такая херня получается. Режем ножом вот эти вот. Канцелярским. Канцелярским, да. Минными лезвиями. Нарисовали, отметили. Коленом придерживаем, если режешь один. Не глубоко, да, достаточно На прорезать? бумагу прорезаешь. Ну, мой вам совет. Когда отрезаем узкий полоску, Лучше значит, это делать по правилу. нет. Смотрите, если широкую, то с одной стороны порезал, ты не уворачиваешь и ломаешь. Но когда узкая, лучше прорезать с двух сторон. Иначе она будет вся вот такая ломаться. Ломаная, всё будет некрасивая. подкос, да, будет ломаная, неровная. И добавить там только работу. Придется Ее потом потом... равнять, стругать. Когда узкий момент, лучше с двух сторон сделать надрезы. С двух сторон резать, повторюсь, надо только когда узкая. Когда в районе там, 10 сантиметров, уже все хватит с одной стороны. Прорезал и сломал. Все, начинаем ломать. Крепкий, зараза. Вот все. Поломили. И то не идеально. Берем терочку. Подержи, пожалуйста, лист. Готово. Вот такие места, значит, вот узкие. Не обязательно тут пользоваться рулеткой. Нарисовал. Режем жрецами по профилю, по металлу. А я им еще режу свои кусты. Кусторез. Беру ножницы. Когда я по начинал металлу. заниматься гипсокартоном, это был год 2000 как раз таки. Пилили болгаркой его. Тогда еще ничего не знали. Болгаркой профиля пилили. Шум такой стоял, гам. Ну, наша цинковка. Шум, гул такой уже. Ну, это просто кошмар. В таких местах, где у нас стык вот с этим профилем, это у нас профиль потолочный, мы его тут почему используем? Потому что хотим тут колонну чуть шире сразу обшить. Если мы поставили бы узкий,
В работе удобнее. Ну, да, колонна узкая была, а мы хотим получить как раз таки вот 80-ю колонну, даже 85-я получится, за счет того, что сразу потолочный профиль использовали. Все дела. Тут вот так вот разгибаем, вот эти заусенцы, чтобы он нам мешал ровно пристыковаться. Все, заводим профилек сюда. Эти газоблоки у нас высокой плотности, поэтому прокатывает просто шурупы с крупной резьбой. Фигачим и все дела. Все, мертво. Хорошо зашел. Еще любое крепление любого профиля подразумевается до как минимум 3 точки. Даже если есть короткий профилек, даже если он короткий, все равно 3 всегда делаете, потому что так стабилизирует конструкцию, форму крепления. Сначала надо, получается, вот здесь плоскость, да, ровную поймать более-менее. Если что, под уголочек что-то подложить. Да. Вот, видите, я подложил шурупчик тут. Угу. Так. Так, теперь крепим. Да. Вот проверяем, потому что этот профиль развернул его или нет. Вот смотрим, развернул ли его. Вот он немножко раз развернут. Видите, дырка? Угу. Профиль чуть развернула, соответственно. Угу. Что мы делаем? Первым делом мы крепим этот профиль к этому гипсокартону. Закрепили его. Теперь. Сейчас, кстати, важная информация, как вот легко все это выравнивать дело. Поставили правило, посмотрели, ага, вот оно ровненько. Берем этот шпателек, завели сюда и смотрите, вот туда, этот шпателек там, вот теперь тут показываем. Так. Раз, о, видите, уже ровненько стоит, да? Да. Уже наша колонна будет ровная. Если мы это не сделали, колонна была бы косая потом, впоследствии. Косая колонна, сами понимаете, нехорошо. Черт, что такое сейчас? Так, сейчас основном закрепили. Ставим правило туда наверх. Так, профилек. Правило ставим наверх, вот так вот. И смотрим, ага, там чуть-чуть не хватает. Это делается довольно чуток подбить и все дела. Вот так вот. Раз буквально. И тут фиксируем. Смотрите, вот. Ставим фиксирующий шуруп. Опа! Фиксирующий, регулирующий. Результат отличный. Профиль тоже лишний может быть так колыхаться, тем более вам его могли привести не абсолютно ровно, поэтому гипсокартон уже вот так вот его можем выставить. Если бы у нас было бы тут 2 направляющих, понятно, что просто поставили и все. Так как у нас тут потолочные тут направляющие, мы делаем следующим образом. Ставим сюда профилек, прикладываем его, да? И рисуем такую вот штуку. Гипсокартончики называются это уши. Ухо так называемое. Ну, не все. Те, с кем я работал, называли это ушами. Кстати говоря, когда работаете с профилем, строго делайте это в перчатках, просто строго. Ну, иначе режете. все руки перережете. Острые края, все, без конца будете резать руки. Так, вот теперь вставляем его, конечно же, сюда. Видите, для чего это ухо? Показываю. Вот оно для чего. Заходит сюда. Стык прекрасен. Значит, смотрите, профиль, вот полоса центр. Чуть до центра не доводите, полоса чуть выше, ну там на 3-4 мм. Для чего это делается, покажем позже. Теперь крепление профиля очень важно. Вот это, кстати, сейчас будем важную информацию показывать, запоминайте.
Сразу этот стык не надо делать. Если сразу его будем прокручивать, то этот профиль отойдет от этого. Вот покажи сюда. Здесь будет зазор появится. Поэтому сначала крепим вот здесь вот, ниже того профиля. Ниже этого профиля. Теперь крепим вот здесь вот. Дальше от этого профиля. Вот. Типа отдельно их закрепили. Да, каждый. натянули. Вот, а теперь финализируем этот Теперь успех. вместе. Все, вот это вот троица, это просто великолепный стык. Расстояние это сантиметра 1,5, пожалуй, от края. 10 это слишком часто, 20 все-таки многовато, 15 я считаю оптимально. 15 сантиметров. Сейчас. Вот, помните, я вам говорил, что профиль чуть выше должен стоять, чем по центру. Для чего это делается? Теперь мы прямо в этот шов центральный, ну, в профиль, вкручиваем пару шурупов. Вот так, не до конца. Не до конца. А почему? Потому что всегда должна быть щель между листами для хорошего стыка. Потом эта щель заполняется типа фудинг гипсом и погнали. То же самое, обратите внимание, везде остаются щели тоже. Все это фудинг гипсом заполняется, чтобы гипс, то стыковался с гипсом, понятно, да? Вот у нас гипс к гипсу будет идти. Вот наш стык, да? Если плотно сделаем, покажи сбоку, то гипс не состыкуем. А если вот так щель сделаем, то вовнутрь гипса напихаем, и будет гипс с гипсом состыкован. Стык будет гораздо жестче. Ну, эту щель можно вот еще и добавить вот таким образом. После того, как вы шурупы закрепили здесь, да? Берем нож вот так. Но уже после крепления шурупов. И прорезаем. Вот примерно так. Чтобы сюда зашел гипс. На стыку крепятся шурупы. Вот так вот. Вот с этой стороны шурупов есть. Напрямую не круто их крепить. Их круто крепить именно вот так. Как бы чуть на косой. Вот так как бы на косой чуть-чуть между собой. Итак, уже, короче, почти завершил гипсокартоновую конструкцию, но в таком состоянии на данный момент. Осталось совсем чуть-чуть зашить. Но решил здесь сделать подсветочку, короче. Вот в этих полках, там вверху. Для этого полки будут переделываться. Потому что я хочу подсветку, не лампочку внутри. Ну вот здесь вот диодную подсветку хочу, чтобы фон диодов, ну, подсветки на дрова падал. Слегка, чтобы дрова были как бы с подсветочкой. Ремонт – это штука для трезвых. Надо 100 раз отмерить, потом только резать. Настоящий ремонт хуже, чем 3 пожара. Оценить работу мозга не посвященному уму. 50 тысяч слов и все лишние, а у нас 50 тысяч подписчиков и ни одного лишнего. Виски, кола, отмечаем 50 тысяч подписчиков. Да. Попадаются, правда, такие комментаторы, что вообще я не знаю. Это не наши подписчики, это это проходящие мимо. Это блогеры. У нас подписчики классные. А мы продолжаем эпопею с камина. Значит, Саша тут решил сделать подсветочку в шкафчиках в этих таких, ну, в полочках с дровами.
Поэтому чуть-чуть переделывает сейчас, да, Саша крепление. неспокойно жилось, блядь, придумал такой геморрой, мама дорогая. Сначала я хотел лампочку вставить просто в полке. Начал сомневаться, думал, лучше подсветку такую, ну, фоновую. Тут Алена сказала, что да, фоновая гораздо лучше. Сейчас делаю И материшь. ненавижу ее, да. Кого-то обвинять же надо. Какие-то люди почему-то вот предпочитают всегда быть обманутыми, что ли, как это назвать, да? Вот люди знают, например, что, ну, все мы люди, да? Все у нас есть руки, ноги, нос и так далее. Но почему-то говорят, вы не показывайте нос, например. А то все узнают, что у вас есть нос. Вы не ходите в трусах. А то вдруг все узнают, что люди ходят в трусах по дому. Ёлки-палки, вы откуда люди? В пляже можно, а вот в трусах нельзя, хотя не более приличные, чем в стринге, да, например. В Инстаграме, в Ютубе, по телевизору принято, что дома все ходят как, то ли в костюмах, я не пойму, то ли в каких-то там рабочих робах, прямо, знаете, как школа ремонта, типа всякие есть такие передачи, где всегда они наряжены в таких робах и ходят, типа работают, все такие красивые, чистенькие. Но если вы хотите такое смотреть, включайте новости на каком-нибудь канале, там, не знаю, новостном. Может, в тюрьме пишут, там, бывшие в робах в тюрьмах. Если мужик в трусах, то уже, как бы, блядь, заботит, ну, понятно, там, сидят по много лет чуваки. В общем, если вам нравится какая-то определенная одежда такая солидная, официальная, то вам точно не на наш канал, потому что у нас все просто. Мы как дома ходим, работаем, так вам и показываем. Специально для видео ничего не делаем, поэтому можете мимо. Может, нам пишут продавцы одежды, хотят нам напитать одежды побольше. Так вы предлагаете, чего ж вы так издалека-то заходите? Ну, просто, блядь, что же с вами в трусах? Потому что Саша работает в трусах, потому что жарко, ему так удобно. Нет, я Да. хотел, чтобы просто был без трусов, так хочется. А, без трусов? Ну, я чуть Наверное, не да. догадалась. Трусы. И не матерись. А то вдруг люди узнают, что мат существует. Да, представляешь, в мире есть мат. О, ужас. Матершинные слова. Кошмар какой, ай-яй-яй-яй. Остался один кусочек, и будет закрыт весь камин по контуру. Да, это сложно представить, да, это сложно вам описать. Но Саша закончил камин. Ой, смотрите, какой он красивый, посмотрите. Не Саша, я имею в виду камин. Обычно мы именно так убираемся, не всегда так делаем. Это экстрим уборка. Чисто немецкая уборка. А что, смотри, нормально Да, получилось. круто. Форма уже прикольная. Крутая форма. Угу. Класс. Прикольно. Видите, как вот, ну, мы, конечно, уберем, и вы посмотрите, как это все было. То есть тут просто диван, тут стульчик и какая-то печка тут была, которую никто не замечал. А теперь у нас выросла такая композиция, которая прям бах и притягивает внимание. Да, камин с инсталляцией. Слушайте, я хочу сказать, сегодняшний день довольно классный. 50 тысяч подписчиков и обшитый камин. Класс. Теперь идем к отделке камина. Следующий ролик будет с отделкой камина. И не забывайте подписываться на канал «Строй сам». Там все наши строительные ролики. Вообще у нас Подписывайтесь на туда. этом канале и стройка, и путешествия, и жизнь, и немного политики. А на «Строй сами» чисто стройка. Вот, поэтому на сегодня 50 тысяч и обшитый камин. А сейчас пошлите танцевать. Виски, кола, королева танцпола.
У нас 50 тысяч подписчиков, и в честь этого мы станцуем вам танец. Что за музон вообще? Да, музон. Оставь классный музон, нормально. Оставь нас, музон. Реально.